Здравия, народ! В рубрике «Аудиовебы» я не делаю выводы, я просто зачитываю интересный, на мой взгляд, материал, который, как мне кажется, достоин внимания и изучения. А мозаику собирайте сами. TouchDancer. История альтернативной энергетики. Камин. Статья размещена на ресурсе tartaria.info. Как много уже было написано ранее и разными авторами, очень известные старинные технические объекты прошлого на протяжении совсем недавнего времени из-за непонимания принципа их действия обожествлялись, приспосабливались под примитивное или объяснялись эстетической необходимостью. Это лишний раз доказывает, что в человеческой эволюции был некий разрыв в степени развития с последующей деградацией. Но речь сейчас не об этом, а об одном из таких технических объектов. Объектом сегодняшнего разговора будет камин. Прочитайте его определение по ссылке. Это что-то в стиле Михаила Задорнова. Отличительной особенностью камина всегда является то, что он не рассчитан на нагревание и последующую теплоотдачу от материала стенок. Основное тепло он дает за счет инфракрасного излучения от пламени. А конвекция, по Википедии, тут вообще ни при чем. Те, кто имел когда-нибудь камин, а я его имел, знают, что от конвекции тут случаются одни проблемы. Дым начинает идти наружу, загрязняя воздух и сам камин. Причем это не зависит ни от качества инженерных расчетов каминного мастера, ни от качества дров. И греет камин только тогда, когда в нем горят дрова, а прогорают они довольно быстро. При большом объеме комнаты, чтобы ее прогреть, надо сидеть возле камина несколько часов и иметь соответствующее количество дров. А теперь представьте XIX век где-нибудь в Голландии, где морозы достаточно сильные и комнаты большие. Понятно, что в таких условиях можно вымерзнуть, и камин тут не нужен совсем, а нужна голландская печь. Но тем не менее камины там тоже есть. Кто попроще переделывал их примерно так. Камин образца XIX века, оборудованный под печь. А для чего же их вообще делали, если такие камины изначально не справлялись со своими задачами? Ну, явно не для красоты и не для мистики. Возможно, климат был на северных широтах более мягким. Но в камине, тем не менее, есть дымоход. Специалисты подтвердят, что в теплом климате из-за обратной тяги топить камин еще труднее. Так в чем же весь секрет? Давайте разбираться. Итак, камин. Чем он древнее, тем больше напоминает конструкцией навес над костром, который разводят прямо на полу. Конструкция камина. Франция, 17 век. Конструкция камина. Австрия, 17 век. Кроме того, высота топки на каминах старой конструкции явно выше человеческого роста. Образцы каминов. Европа, 18 век. Наверное, художник этих гравюр в детстве не жег костры в пионерлагере. В данном случае, даже при хорошей тяге, половина дыма будет выходить в помещение. Есть даже гравюры, где люди сидят в роскошном дворце и топят камин, а из него идут клубы дыма наружу. Ощущение, что эти люди – дикари, которые попали впервые в бесхозный дворец и никакого достойного назначения камину, кроме как жечь в нем дрова, не нашли. Кстати, многие историки
так и утверждают, что современные люди пришли в античные дворцы как дикари в XVIII веке. На всех старинных гравюрах камины изображают с максимально большим размером топки. Именно такими они изначально и были. Образцы каминов. Европа, 18-19 век. Естественно, в таком виде они дровами топились плохо, и люди их дорабатывали, чтобы хоть как-то улучшить тягу. Сделать это достаточно просто. Необходимо всего лишь уменьшить размер топки, заложив его кладкой. Образец камина. Франция. Дижон. 19 век. Посмотрите на материал и качество самого камина, и на белые плитки, какими уменьшен размер топки, а также на швы между ними. Факт очевиден. Хозяевам дома камин достался готовым, а его доработали. Стоп. А что за предметы стоят возле камина? Для красоты или просто случайно попали в кадр? Наверное, не случайно, так как практически на всех выше приведенных рисунках какие-то подобные предметы всегда присутствуют. Как видим, в разное время и в разных странах у всех каминов есть одно общее. Это наличие на задней стенке топки металлической плиты, либо исполнение всей топки в виде положенного на бок металлического кессона и присутствие возле камина металлических кубков, которые ранее рассмотрены здесь. Дана активная ссылка на статью автора о Спорт.т. Причем кубки могут быть разной величины. Наибольшие ставятся к углам камина. Наличие металлического листа на задней стенке вполне понятно. Оно служит для излучения инфракрасных лучей при нагревании. Строго перед собой, как и положено камину. А вот кубки к процессу горения дров никакого отношения не имеют. Здесь, видимо, сработала европейская ментальность. Европейцы не понимали, для чего нужны эти кубки. Но раз они там стояли издревле, значит, так положено, и убирать их не надо. А эти кубки есть не что иное, как устройство для концентрации атмосферного электричества. И их пошаговая установка увеличивает ток в замкнутом проводнике, вдоль которого они расставлены. Что же получается? Для начала, наверное, то, что в каминах у их хозяев в прошлой жизни никаких дров там не сжигалось. Да и не проектировались камины для этого совсем. Секрет их, видимо, в другом. И, конечно, к проходу для Санта-Клауса камин тоже отношения не имеет. Представим, что на трубе камина с крыши здания идут металлосвязи, как на рисунке, и приходят в толстый проводник,
который образует рамка на входе в топку камина. Эта рамка металлически связана с плитой, находящейся на задней стенке. Эта связь может быть одиночными проводниками, а может сплошной, как здесь. Камин. Франция, 19 век. При установке кубков в непосредственную близость к рамке в ней начинает наводиться сильный вихревой ток. Этот ток порождает вихревые токи и в плите на задней стенке, примерно таким образом концентрируясь в центре плиты. Наверное, из-за этого в центре плиты плотность и сила тока была такой, что металл там раскалялся и начинал излучать тепло. Причем так, что, как в пословице, не надо ни дров, ни лучины, живи себе без кручины. Не исключено, что внутри камина тоже были секреты. И такие же кубки были вмонтированы в верхнюю часть топки. На некоторых снимках два кубка стоят не только внизу, но и вверху, что подтверждает эту версию. Кроме того, на дымоходе стояла решетка, обеспечивающая неразрывный электрический контакт металлосвязей камина. Дымоход, собственно, был предусмотрен не зря. Из-за контакта с раскаленным железом воздух портился и был вреден для здоровья. И вот он-то как раз удалялся благодаря конвекции через трубу. Камин. Бельгия, 19 век. Посмотрите на этот камин. В нем даже места под дрова нет. Если за радиатором оригинальная плита, а не современный новодел. И таких конструкций каминов, в которых объем топки скорее символичен, очень много. Камин. Париж, 19 век. Ну а вот это настоящий камин, каким он и должен быть. Судя по виду, его содержат скорее как музейный экспонат, и дровами топить или не догадались, или решили его пожалеть. Следов копоти на нем не содержится вообще. А может, на момент фото в XIX веке и не было необходимости жечь дрова в таких каминах. Все работало так, как и было задумано. Очень даже может быть. Доказательств тому масса, и есть повод задуматься и переосмыслить историю, и даже выбросить множество гравюр и литературных трудов с горящими дровами в камине. Автор статьи TouchDancer. Статья размещена на ресурсе tartaria.info. Текст читал Яролик.